Что же вам стучит от высших сил? Давайте посмотрим. Что стучит вам? Вот прям, да, на пороге, как мы еще говорим, да, стучит, блин, от высших сил. Что? Давайте посмотрим. То есть посмотрим вас, в каком вы состоянии, что вам стучит. Вы сами, то есть вы хотите любви. У вас выбор, да, какой-то, вы хотите выбрать любовь. И боретесь с этим состоянием. Не знаете, что сделать, понимаете? И получается, что у вас заморочки, знаете, по любви, да, то есть как бы уходите по неведению, да, то есть вы не верите в эту любовь, но хотите ее. И поэтому получается, что же высшие силы вам что? Стучат. Что они вам говорят? Чем вам заняться-то в этот момент, когда у вас, да, там вот трепыхание, да, идет. Высшие силы дают вам деньги. Вот. Поэтому стабильность в деньгах. То есть вы должны заняться этим, понимаете? Вот стучат они, да, вам. Мужчину дает тот, который, да, скажет, люблю, все, я твой, ты моя. Вот они что вам дают. И равновесие, понимаете? Равновесие в вашей жизни. Вот что